Еще вдобавок стали использовать трутовик. То есть пластинки вот такие вот нарезанные, горят против комаров мошки. Так, тлеет трутовик, мы его зажгли. Видите, постепенно, как пластинка из магазина, тлеет трутовик и отгоняет комаров и мошку. Киста горит дольше, если положено правильно, и дает черный дым, как видим. А трутовик дает у нас мало дыма, да? Но может такой трутовик не просушенный. Ребята, вот это идеал. Вот на этом месте именно я получаю тепло. Но посмотрел туда, мы этот пень вообще не зажигали. Мы его отбросили давно-давно. И он до сих пор тлеет, блин. Представьте. Он сохранил этот, огонек. Это же надо так сохранять огонек. Это просто вечность, целая вечность. Вот. А у нас вот такой простой из таежной печки. Классный этот. Сильного жара не даем, чтобы они не прогорали. И сидим. Тот радиал отскакивает туда, даже эта елка, она вас, когда стрельнет, не заденет. Ну, это использовал Федорович, именно сидел на этом моменте. Я всегда сидел на том моменте, вот этом, по радиалу. Все хранится прекрасно под пихтой, медведь не трогает. И в холодном ручье. Отбойники сохранились один раз, значит они сохранятся и другой раз. Собрали сюда и все кресла-качалки, эти отбойнички, они пригодятся в следующий раз, когда мы приедем. Это, наверное, будет близко. Это завтра будет. Коры. Вот сейчас вот эти, чтобы сковородка на таежная печка работала. И кора сейчас что, сейчас угли нагорят. И мы, короче, надоело мне ходить будем в черном дыму. Вот так, короче, чтобы не кусали. А то ходишь, голова, короче, это, и они лезут. Можно копотью от чайников вот так поставить, я тоже помазаться. Короче, вот пропахиваем дымом. Дымовая ванна березовая.